А вы знаете, как на нас зарабатывают маркетологи? Потратила кучу денег на девайсы для похудения, еще и скупила по их рекомендации кучу дорогих кремов от целлюлита. В итоге только минус кошелек у мужа. Хорошо, что мама моей подруги посоветовала мне эту чудо-находку. Эта находка уже спустя пару месяцев помогла мне избавиться от лишнего веса. Теперь мне каждый день начала приходить разная вкуснятина, в которой калории и БЖУ рассчитали под меня. Рассказываю, что за находка. Достаточно просто зайти в Telegram-бот и нажать «Старт». Тут вы попадете на сайт Grow Food. Выбрала свой город и нажимаю «Заказать». Беру рацион на 1450 калорий, чтобы худеть без стресса, и получаю свое готовое меню. Ввожу номер телефона и теперь могу настроить свои предпочтения, а период доставки выбираю 6 дней, так выгоднее. Это дешевле, чем закупать еду и тратить часы своей жизни у плиты. Делюсь чудо-ботом в Telegram по названию в описании.